Здравствуйте, доктор. Здравствуйте. Сегодня поговорим о детском храпе. Читаю. Сыну 2,5 года. Последнее время замечаю, что он храпит. Поменяла подушечку, поворачиваю на другой бочок во сне, но храп сохраняется. Как избавиться от этой проблемы? Связано ли это с простудами? Вот это интересно. Как правило, когда храпит папа, то к этому можно относиться более-менее спокойно. Многие папы храпят, хотя и здесь помощь врача необходима. Тем не менее, дети все-таки храпеть не должны. Главной причиной детского храпа являются аденоиды, то есть увеличение аденоидной ткани. То есть хронический аденоидит действительно приводит к храпу. Ребенку вашему 2,5 года. Храп в таком возрасте свидетельствует о том, что у ребенка достаточно крупные аденоиды. Скорее всего, так оно и есть. И в данной ситуации консультация доктора однозначно необходима. Точно. Опять-таки, вы не должны забывать о том, что аденоидиты, тем более хронические аденоидиты, они связаны с тем, что дети регулярно болеют вирусными инфекциями и успевают найти вирусную инфекцию очередную, не успев полностью оправиться от предыдущей вирусной инфекции. То есть именно такие частые вирусные инфекции приводят к хронизации процесса, к хроническим воспалительным заболеваниям в носоглотке, которые и являются причиной храпа. Поэтому обращаю все-таки внимание, что помимо посещения доктора, вам именно сейчас уже пора задуматься над образом жизни. Да. Тем не менее, существует еще одна, помимо аденоидов, причина храпа. Это скопление в носоглотке большого количества сухой слизи. Причина выработки слизи может быть аллергическая, а может быть реакция на сухой и теплый воздух в помещении. Поэтому для начала постарайтесь не с подушечкой и бочком экспериментировать. Послушайте. А обратить прежде всего внимание на то, чтобы ребенок спал в чистой, прохладной, влажной комнате. Поверьте мне, в 80% случаев, не меньше, храп проходит после того, как ребенок начинает спать в комнате с температурой не выше 18 градусов и влажностью от 50 до 70%. Всего вам доброго и крепкого сна. Спасибо, доктор.